Ну, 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 блин! Опять проиграл. Маш, как вы относитесь к компьютерным играм? И не считаете ли вы, что это есть плохо? Это есть плохо. Погано тем, что много часу. ну, если в там в мирной это хорошо, она развивает смыкалку, там, трошки развивает детей. Это, как это можно правильно назвать? Да, я считаю. Ой, я очень негативно отношусь к компьютерным играм, потому что мой муж очень увлекается ими. Это занимает очень много времени, и когда по дому есть какая-то работа домашняя, поэтому я негативно отношусь. Удар молнии. Жалкие людишки уничтожены. Жизнь за Нерзула. Я отношусь с ними положительно. И ничего плохого в этом не вижу. Потому что я, например, в них Получаю удовольствие, и после трудового рабочего дня, когда приходишь, с удовольствием поиграю, и в солитер, и в косынку, и серьезный сэм покатаю, поиграю, и казаки. Так что это вполне нормальное явление, и это очень хорошо. Нет, не знаю, я считаю, потому что моя мне користуюсь. Нет, не играю потому что очень редко, и тогда тоже, как же, когда есть время. Сам не играю, и другим не советую. Нормально. Ну как бы разные компьютерные игры есть. Есть игры, которые увлекают. Особенно в детском возрасте это очень плохо. Человека психика не сформирована. Блин, прикинь, а в новом Warhammer графика ну супер. Короче, вот бросаешь гранату и взрывается и кишки на монитор так шляп. Не играю компьютерные игры. А дети сейчас играют из двух с половиной, из трех лет. Діти наші повинні займатися лучше прогулка или там спортом как сказать, Як сказати, вони, дітей учат не тому, що, чому їх нужно буде вчити. Ну, Я, в принципі, сам геймер, люблю, ну, коли мене вільний час, я люблю пограти ну, в різні види там, стратегії, РПГ і так і т. І т., і т. Ну, В принципі, відношусь до ігор, скажімо так, позитивно, але це до певної міри. А до соціальних мереж, ви як относитесь? контакты. <laughs> нормально. Ну, это же Любой прогресс, любой что-то новое, любой интересное, это все положить. Ну, почему нормально отношусь к социальным сетям? Это общение, можно много, интересного знать. Вы сами сколько приблизно сейчас его отвечаете? Мои вы Ну, как видите, работа у меня тяжелая, так что после рабочего дня приходится хоть как-то отдыхать, поэтому прихожу домой, включаю компьютер, просто расслабляюсь.